У нас коннектор категории 6 а Ну, заявлено еще 7 8 Но это под вопросом. Проверить это у меня нет возможности. Состоит он из вставки прозрачной пластиковой. Одна сторона вставки полностью закрыта, вторая открыта. Провода ложатся в два яруса по 4. Сам корпус имеет хвостовик, которым фиксируется кабель. Внутри пластиковая часть укороченная. И если вы видите, металлическая часть дает возможность сделать больше места для установки кабеля. В стандартных коннекторах металл покрывает пластик. И места там очень немного. И еще одно отличие основное. В этом коннекторе полностью закрыт корпус. В обычных при обжиме вот здесь на корпусе пластик вдавливается и фиксирует кабель. Вот. Так, наверное, видно. И чтобы обжать вот такой коннектор, Нужен инструмент, в котором или же отключается, или переключается, или полностью убирается вот эта функция. Это 568. Тут на заклепках. Теоретически, конечно, можно его снять, но это очень много мороки. То есть использовать для обжатия такой инструмент не получится, потому что он просто разломает корпус. Есть инструмент, в котором переключатель. Можно включать и отключать эту функцию, есть инструменты, в которых эту часть можно открутить для обжатия таких коннекторов мы попробуем его установить на кабель 7А категории 7. 6А, 5Е. Но обычно на кабель высокой категории, тяжелый и жесткий, лучше, конечно, использовать вот такие модульные коннекторы. Для них обжимной инструмент не нужен. Нужны кусачки, стрипер, ножницы. Ну и инструмент для фиксации вставки внутри. Ну да, он более габаритный, он стоит дороже. Ну, все-таки кабель сам по себе тоже Достаточно жесткий. С чего мы начнем? Мы начнем с того, что с трипером поснимаем внешнюю оболочку этих отрезков кабеля, наверное, с обеих сторон. В корпусе коннектора, конечно, для 5-й категорий места будет очень достаточно много. Не уверен, что это будет удобно. Кабель, который с FTP. У нас 7А, 7 и 6 категория. Каждая пара в экране. У них металлическая плетка. Мы ее аккуратно скручиваем. Она нам использовать мы для контакта с экраном будем чуть-чуть позже. Мы ее скручиваем. И теперь снимаем фольгу полностью с пар. Пары пока что не расплетайте, потому что в SFTP кабеле 4 провода полностью белые. Они в паре с синим, оранжевым, зеленым и коричневым. И потом, если вы их перепутаете, не сможете определить визуально, где какой. В кабеле 5 категории у нас общая фольга. Мы ее тоже снимем да, можно постараться ее аккуратно развернуть назад на оболочку, но, как правило, это займет очень много времени и не очень оно красиво будет. Тут есть провод для экрана. Вот, он будет играть ту же самую роль, что и скрученная оплетка в этих отрезках. Хольгу убираем полностью. убираем фольгу вот под самый, самое начало оболочки. Ну, чуть больше, чуть меньше, там плюс-минус миллиметр большой роли не сыграет. Так, первый у нас отрезок кабель 7 категории. Будем его расплетать. Ну, жилы достаточно толстые. Тут 22 АВГ, и очень такая плотная толстая оболочка. Укладываем так, чтобы не перепутать цвета. Поместятся ли они во вставку я уже сомневаюсь. Я взял микрометр. Попробуем измерить толщину оболочки. Очень толстые провода. Поместить его вставку в обычном... Сложновато будет. Наверное, надо попробовать срезать провода. Если их ровно срезать, то сами понимаете, это почти нереально. Попробуем их срезать под углом. Вот так. Чтобы они во вставку попадали не все сразу, а по очереди. Даже не знаю, очень плотно. Получается, конечно, но можно так немножко вставку покрутить, чтобы они распределились в два яруса. Да, монтировать на кабель 7 категории это еще то удовольствие. Видите, да? Распределяются, но ну очень тяжело, реально. С виду вроде бы даже получилось. Но на грани, я бы сказал. Теперь нужно нам обрезать провода ровненько, ровненько по вставке. Вставку надеваем максимально близко к оболочке, как только получится. Теперь их обкусываем. Делаем пару оборотов. Теперь надавливаем пальцем. Выравниваем хвостовик. Максимально делаем его ровно. И сдавливаем. Дальше его можно зафиксировать специальным инструментом. Я покажу. Это после обжатия. У нас переключатель установлен на обжим коннекторов с закрытым корпусом. Так, коннектор обжали. Теперь нужно зафиксировать хвостовик. Сначала мы его Выравниваем, чтобы он был ровно с кабелем и самим корпусом коннектора. Немножко поджимаем его. Можно это сделать руками. Можно, конечно, попробовать это делать по скогубцами. Но тут, в принципе, насколько это будет ровно и красиво, это дело такое и используем функцию фиксации хвоста. Вот что у нас получилось. Если это делать руками и паскогубцами, ну, скорее всего, не так, не так ровно все получится. Так, лишняя оплетка, которая болтается, можно откусить. Ну, два-три раза обмотать, думаю, достаточно будет. И выглядит коннектор вот так. Ну, конечно, если это сделать раз в 100, будет намного красивее. Так как я это делаю первый раз. Ну, второй. Я перед тем, как снимать видео, попробовал. Обрезаем. Вставляем вставку. Вот то, что пластиковая вставка укороченная, вот в тех коннекторах, которые встречаются вот похожего формата, которые шестя, у них просто кабель туда не поместится. У них пластик сверху покрыт металлом. И внутри места меньше. До упора. Вот, переключатель переключен, и он не давит на корпус, который закрыт. Иначе он просто его разломает. Зажали. Опять же, оплетку делаем пару витков вокруг хвостовика. И опускаем хвостовик вниз. Выравниваем его. И немного сжимаем. Да, установить получается. Ну с парой тренировок. Ну, очень-очень тяжело устанавливать ставку на такой толстый кабель витая пара. Да, еще для информации. Качество пластика коннекторов еще проверяется вот таким способом. Защелку перегибаете сюда и возвращаете обратно. Так можно сделать несколько раз. Если пластик плохой, она просто треснет и улетит. Это значит, что при обжатии контакты тоже могут корпус повреждать, и он будет трескаться. А так, это значит, что пластик более-менее эластичный. Ну и он не сразу отломается. Получается кабель 7 категории обжат коннекторами в стандартном формате. Прозвоним. Хм. Получилось даже. Если нет инструмента, в котором имеется переключатель режимов, сейчас покажу. если мы перемещаем сюда, то он обжимает такие коннекторы. Если вот сюда, то он обжимает коннекторы, в которых нужно продавливание для фиксации кабеля. В инструментах серии 2008 и 3008 эту функцию можно деактивировать 6 кабель для для сравнения монтажа тут живо немножко потоньше вставка надевается легко вот сейчас мы обожмем но не будем использовать специальный инструмент используем другой Посылаем провода О, не тот коннектор взял вот ставим вставку до упора есть инструменты в которых вот эту часть можно снять Это 2008 и 3008. В данном случае у меня 3008. Если с него это все снимается, то тогда им можно обжать такой коннектор. Я буду так показывать, чтобы было хотя бы на камеру видно. Обжимает, главное после работы с этими коннекторами и возврата к обычным коннекторам, привычным, не потерять вот эту штучку. Можно конечно попробовать хвостовик зажать плоскогубцами, но это будет не прям очень красиво. И, возможно, и, возможно, оболочку повредить получится. Но можно. Такое себе. Да, можно зажать плоскогубцами. Если другого варианта нет, то тогда так. Но надо просто аккуратно понемногу с каждой стороны придавливать. А что будет с коннектором, если просто его взять и попытаться обжать инструментом, в котором этот фиксатор не отключается. Что получится с коннектора? То есть он должен просто разломаться. Смотрите. Видите? Корпус прогнулся. вот что получится. Можно ли его в таком виде подключить? Ну, не знаю. Наверное, можно. Это кабель 5 е 24 АВЖ. Скорее всего, для такого кабеля эти коннектора не очень подходят. Потому что Ставка с отверстиями больше, чем рассчитаны, чем провод 5 категории. И из-за люфта скорее всего ножи могут не попасть на провода. Очень свободно. Провод экрана обматываем просто вокруг хвостовика. два-три раза используем инструмент Не знаю. хвостовик выравниваем, немного его сжимаем. Это у нас кабель 5Е. Что получилось? Даже не знаю. Сейчас проверим, есть ли контакт. Если ножи промазали в провода, значит контактов нет. А, видите, второй, второй не обжался. Скажем так, можно ли им обжать 5Е? Да, можно, но получится не, не с первого раза, наверное. Вот, собственно, и все. А так, да, можно.